ты, бля, хамуха. Ну, это он в момент, когда, видимо, щелкает каблуками даже и перескакивает. Ну, ты в рот, блядь. Ну как так? Ну красный горит уже, эти еще едут. Что за бред-то, блядь? Все равно это неоклассик, какой-то современный. Вот есть, вот, ну я работаю. Да, он что сделал? Да пусть вылазит, блядь, они охерели совсем. Вот так вот, блядь. Это мне ближе. И я очень люблю. Дебил, блядь! Ты куда летишь, блядь? Учеников поставил оценку на сочинение 5 за грамотность, нет, 5 за грамотность. Все, мама. Ёбану. Сука. Продукты будь рада, без прав, без документов, 17 юных лет, а рядом на сиденье Путана Ангелина. Спидометр закрыла беспокойной головой. Довольно, что занял 2-е место, и мне нравятся эти пейзажи, этот стадион. Но надо понимать, что и 4-кратному обладателю Кубка мира, французу Мартену Фуркаду. В другом. Какой возносит такой? Ох ты ебать! Ого! Это чё? Ваше, блядь! Ты что, гонишь? Да. Ой-ой-ой, ебать! Есть, блядь. Пиздец, блядь. Продажный адвокат. Было сообщением, что я никогда не видел. Тем более он, как сказал сейчас, скажи. Ты нихуя не будешь! Сука, ебаться! Дед, походу, усы потерял. Не, у меня друг был без своим порожаком, он мог в рот вот так, да? Заебись нахуй. Пидор, ты ебаный, блядь! Вот так мы едем с утра без дворников, с перчатками. Да. Жалко, голиц нету, голицы бы одели. Эх. Над нами, наверное, все ржут. Да, пока еще, наверное, никто не... Кроме мужика, который там от гаража снег откидывал, на нас смотрел по-тупому. Перчатки на дворниках.